Здравствуйте, уважаемые зрители, здравствуйте, уважаемые подписчики, всем привет, меня зовут Ведьмак, продолжаем играть в Deus Ex Human Revolution. Мы с вами находимся в городе, и, ну, в городе Детройте, естественно, и выполняем всякие побочные квесточечки. Давайте для начала взломаем эту штуку, не зная, что там за ней, не уверен точнее, но мы на ходу выясним, я думаю. Ничего себе. Быстро. Но мы тоже быстры. Просто как ходячий рефлекс. Что я сейчас сказал, не знаю. Но дротиков для парализатора мы взяли несколько штучек себе. В предыдущей серии я еще и купил винтовочку транквилизаторную, которая, думаю, нам пригодится в будущем для того, чтобы издалека стрелять по всяким мудакам, при этом оставлять их в живых. Здрасте. Здрасте. Тут есть просто некоторые закоулки, где вроде как банды рулят, и если туда зайти, то тебе наваляют. По-моему, вот это вот, нет? Какая-то из этих женщин легкого поведения должна быть агентом полиции. Так, что зачем я пиво взял? Не хочу пива. Я понял тебя. Так, вот, по-моему, она стоит, да? Да ты что? Дженсен. My God, it's been a while. Remember me? We used to work the old 17th precinct back in the day. Man, I wish I could go with the good old "you haven't changed at all" bit, but that'd be complete and utter bullshit, right? Yeah, I guess that's one way to put it. I like your new style. A bit revealing for my taste, but not entirely unappealing. Oh yeah. Well, don't get your hopes up, big boy. I'm undercover, keeping tabs on derelict rowballers. I've got a hunch something big's coming. Why do I get the sudden feeling you're about to include me into that something big? Because you're clever. That and the fact that, well, it's pretty obvious. But jokes aside, you couldn't have come at a better time, Jensen. This case I'm on, we're stalling and we could use a little external help. Go ahead. I'm with IA now. And we're working a sting on a dirty cop named Jack O'Malley. Elusive, motherfucker. I mean, men in black elusive. We know he's involved in drugs, weapon dealing, tied into the gangs. But he's clever. And we just can't seem to pin anything on him. I swear, he's got friends in high places. Okay. And where do I fit in all this? You're an outsider. You can go places we legally can't. I need someone to do a couple of things. Break into his apartment. Sneak into DRB territory and finally go undercover. Ничего ты удумала. Но в квартиру я, по-моему, уже залез к нему. He's the real deal. Major player, major consequences. We have to get him before shit hits the fan. You in? I haven't walked the beat in a while. Could you give me a quick sit rep of the local gangs? You know, gangs are not the finest example of evolution, if you catch my drift. Everything's pretty much the same. The derelict rowballers are still dealing and stealing, getting into fights with Augs, and defacing augmented people's property. Yeah, right. Upstanding citizens. And then on the other end of the spectrum, you have the Motor City Bangers. Ignorant scumbags, just like the DRBs, only some of them are augmented scumbags. How about the target, O'Malley? Got any more info? He's a cop, but he went on assignment with the feds for a while. No reports, no address, nothing. We're pretty sure he got tied up in major covert ops, but never got anything solid on him. He has a badge, but he doesn't feel like a cop at all. Can't let a guy like that roam free. I'm in. All right then, let's get to work. Like I said, I've got a couple of very promising leads, but O'Malley's got friends among the powers that be. I wouldn't be able to get my hands on a warrant, even if I had footage of the perp confessing in real time as he's finger painting his motive on the wall in the victim's blood. So I guess we're gonna have to break a few rules. Okay. But we have to be careful how we handle this.
It could discredit your investigation. True, but thing is, Jensen, it's either this or there simply won't be an investigation. You know me, I usually play by the book. Only this time, the bad guy's a friend of the publisher. So what am I looking for in O'Malley's apartment? Information, drugs, weapons. Basically anything you think can be used to build a stronger case against him. The more you get, the better. Я ж, по-моему, уже обыскал квартиру. Okay. What's this about getting into DRB territory? Yeah, I needed to get in there and track down a shipment of weapons for me. We managed to gain access to solid information that will tie it to O'Malley, but I need proof it's really there. They've probably stashed it around somewhere. A cop dealing weapons to a criminal anti-hog gang? Not a pretty picture. Got that right. I guess we both agree. Nothing good can come out of this, huh? I don't know where exactly the DRB's cache is, but I know there's a bonus for you if you manage to sneak in and out without being spotted. Would make shit easier to handle on my side. Ну, я попробую, конечно. What about the undercover assignment? Posing as a hitman. O'Malley's crafty, and even a bit paranoid. He's always using proxies, scapegoats, and red herrings to get us off his ass. But after months of schmoozing, we finally got through to one of his guys. Schmoozing. Turned him into a mole. He provides us with information, stuff like that. And he's gonna be my way in? Exactly. Yesterday, another one of O'Malley's guys whacked someone, a drug dealer. There's a witness, but we don't have any details. O'Malley does, and he wants someone to take care of the mess. The usual guy just got busted for possession, so the contact will send you in to pose as his replacement. O'Malley will be waiting for you in an alley next to the police station. And you want me to milk him to get the info on the witness? You haven't lost your touch, Jensen. We think O'Malley will ask you to retrieve the murder weapon, use it to kill the witness, and then plant it on a scapegoat he can arrest later. What you need to do is get that weapon and bring it to me. And what about the witness? We're almost positive he's a member of the MCBs. Once you know the location, you'll need to get there, take care of any opposition, and prep him for retrieval. Prep him? Well, you know, he's a gangbanger, Jensen. He's not gonna turn in peacefully, but we need him alive. So I guess you're gonna have to play this one macho and knock him out. One of our guys will then just happen to stumble upon him. You know, serendipity. Okay, let's do this. You can contact me on my info link if anything comes up. Excellent. Oh, and Jensen, one last thing. To protect my cover, it'd be better if you only contact me again once you've taken care of everything. А ты не должна мне сейчас там, не знаю, отсосать в поворотне, чтобы все было похоже на правду. А то мы так постояли с тобой, мило пообщались. Палевно! Так, я здесь. Тут у нас что? Плащ и кинжал! Ну что ж... Я ж, по-моему, уже заходил в квартиру этого Мэйли и что-то там даже делал, но потом... Ну, в смысле, там квеста никакого не было еще. Поэтому это было бессмысленно, но, в принципе, какая разница, мы, я думаю, зайдем туда еще раз. Вот, тут же мой дом, точно. Я еще ни разу не заходил к себе домой. Зеркало надо заменить. People see conspiracies everywhere. They're saying that Lim's personal catalogs, the bio some people get preferential treatment. You work for Sarabin. Before you ask, I think it's terrible. Your mirror has not. Зеркало мне запили. Стерва. No offense, but if it were up to me. Да пошел ты. Мракубис. Нифига у меня побочек висит. Опа. Мистер Дженсен, я фиксил твой апартмент реально nice. Так, это моя? Special request? Ты о чем? Так. Welcome home, мистер Дженсен. Здорово. Так-то квартира у Дженсена прикольная. Это открывающиеся жалюзи при входе в квартиру. Это, конечно, эпичненько. Я должен взламывать свой собственный дом. Интересно. Жрачка всякая, кассета ненужная. Кто мне газету принес, интересно бы знать. Так, пуха. Боевая винтовка. Пусть себе тут лежит, не будем ее трогать. Потому что продавать ее как-то, не знаю, странно. Раз она что-то лежит, значит, это вещь Дженсена.
Еще винтовка. Любит он пострелять. Жизнь с протезами. Хорошо. Так, про зеркала. Твой пес. Песика усыпили, сволочи. 5-3-7-5. У нас код. Вот Дженсен со злостью долбанул по зеркалу. По-моему, где-то в ролике в каком-то, в трейлере к игре. Открыть тайничок. Я не знаю, кстати, не помню, что там. Бронебойная система. Патроны. Пистолет. Это я возьму. Остальное, наверное, не буду трогать. Пусть опять же лежит. Понятно, что можно все собрать и продать, но мне кажется, это как-то... Не знаю. Неправильно. Так, лазерная система прицеливания, которую я никуда не могу, кстати говоря, прилепить себе. Так, праксиса у нас 2 осталось, но мы пока опять же не будем, наверное, ничего прокачивать. Просто потому что может потом пригодиться. Но я, кстати, наверное, стелс сейчас прокачаю. Систему стелса. То есть не то. Где там кожа? Энергопотребление высокое. Вот это, конечно, печально. Но давайте. Смотрите, как, кстати, ее активировать? При активации системы маскировки стеклощит преломляет лучи света, падающие на владельца импланта, делая его практически невидимым. Действие сохраняется при любой длине волны в рамках видимой части спектра, включая лазерные лучи. Лазерный луч так-то может быть инфракрасный. Или ультрафиолетовый, если уж на то пошло. Система маскировки стеклощит состоит из сетки тонких индуктивных проводов, подсоединенных к внутреннему импланту управления, как правило, устанавливаемому в спине или в грудной клетке, который, в свою очередь, подключен к мозгу. Матрицу можно расположить непосредственно под эпидермисом или над покрытием кибернетических конечностей. При активации генерируется резонансное электромагнитное поле, которое временно меняет частоту ЭМ-излучения вокруг пользователя. В результате появляется почти идеальный эффект мантии-невидимки. Гарри Поттер! Кнопка-то какая? Я ж не в курсе. Ой, все жму какие-то вещи. Так, клавиатура, мышь. F4, что ли? Ой. Да, блин. А, вот, F1. Энергию, конечно, сжирает вообще в секунды. Поэтому по-хорошему надо ее экономить. Но зато поможет местами пройти незамеченным. На карачках, правда, придется идти. Так, какие-то хрущевы забрался. А тут у нас обезболивающее лежит. Фига здесь груз, просто аптеки всякой, да? Кто-то бросил. Здравствуйте. Хм. В смысле слишком тяжело? А, там банда. Пока, наверное, туда не пойдем. Нам нужно в хрущобы пробраться. Там банд заправляет. Это не очень весело так-то. Я так понимаю, там надо этого мототрахера отследить. Или кого-то другого. Короче, кого-то там надо отследить. Окей. Здрасте. Бомжи. Бомжи, бомжи. Жужи, жужи. Хрен его знает, куда лезу. По-моему, это один из вариантов проникнуть на территорию этих мракобесов. В
через крышу. Только надо, чтобы они меня не увидели. Чувак где-то там, получается, находится, да? На первом этаже. Плащ Киджал отправится в трущобы. Или там переход на другую локу. В общем, так или иначе, здесь ребята агрессивные и будут стрелять, если увидят меня. А здесь я не помню, мы сможем перепрыгнуть или нет, но надо попробовать. Я вас понял. Так дело не пойдет. Но, наверное, если бы я качал себе спринт вместо стелса, я бы смог это сделать. Да что ж... Дженсен вообще не приспособлен на самом деле. Ужасно. Без аугментаций. Не хватиться ни за что не может. Ничего такого. Вот так вот сразу бы. Какой-то ж фоновый шум идет все время. Так, это, по-моему, стена, которую, еще говорю, можно пробить. Да? Для этого нужно было, опять же, вкачать аугментацию, а я не вкачал. А если я взрывать начну, то меня спалят. Обидно, досадно. Так, ну парни тут тусят, конечно. Сейчас будем пытаться мимо них пробраться. Так, чтобы нас не спалили. Так как это сделать? Тетка какая-то ходит еще. Как ты меня видишь? Ты что, Супермен? Можно их обезвредить, в принципе. Аккуратненько с крыши. Ну, я вообще не хотел никого трогать, но, видимо, придется, потому что они глазастые что-то сегодня. Просто сколько мне хватит стелса? Скорее всего, очень ненадолго. Но мы будем дохавывать батончиками, я думаю. Как-то так. Сюда же мне идти. Оп. Посан какой-то стоит. Ты один, посан? А, блин. Энергия не восстановилась. Серьезно, да? Вот это сейчас было серьезно. Угу. Промах в упор. Но тут только я так могу. А давайте подождем, пока энергия восстановится. Сюда дадим ему в щи. Надо будет прокачать стелс-систему побольше, чтобы она энергии меньше тратила. Тут сжирает вообще по-черному. Ну и саму энергию тоже желательно будет потом прокачать. Так, парень, ты только не шевелись, ага. Нервный типчик. Получи. Пойдем со мной. Там будет хорошо. Здесь в уголочке полежишь. Патроны к пистолету, к пулемету. Я его, пожалуй, приберу. Чтобы не спалиться, короче говоря. Пистолетами валяющимися в округе. Что делать будем? Надо как-то этих ребят вывести из строя.
Я не знаю, кто там встревожился. Интересно, это считается за призрачное? Да нет, скорее всего, не считается. Да и хер с ним, на самом деле. Главное, что я никого не убиваю и... И особо не палюсь. Так, парень, похоже, гуляет вот там. Но он не может сюда пройти, потому что тут надо в приседе приходить. А они присаживаться не умеют. О, ну вот там дальше в локации. Очень много человек. Могут возникнуть проблемы. Мне нужно именно сюда. Да. Найти тайник Пит. А, мне тайник здесь надо найти. Вот это вот интересно, конечно. Давайте мы пойдем, может быть... тут можно было вот так вот вообще потихой пройти. Потихой грусти. Ладно, сделали так сделали. Я просто всех этих деталей не помню. Блин, по-моему, здесь кто-то есть. И он, по-моему, не один. По-моему, и здесь можно, кажется, подняться наверх. Бесшумно так просто. Невероятно вообще. С таким треском надавал по щам. Да уж, спрятал. Спрятал так спрятал. По идее, здесь достаточно возможностей для прохождения. Кстати, тоже тонкая стена, которую можно пробить. Достаточно возможностей для прохождения вообще в чистом стелсе, то есть никого не трогая. Но я, как говорил уже в начале прохождения, не буду упарываться слишком сильно. Я вот пацифист. Я стараюсь не высовываться, но... Что сделано, то сделано. Ой, а мне сюда надо? Я не помню, где тайник. Наверное, здесь где-нибудь. Ну так и ты решился? Идешь ссать или нет? Пошел. Вроде красный прицел означает, что ты достаточно близко, чтобы попасть из этого оружия. Ой-ой-ой. Видать, нет. Твою мать. Ой-ой, ну все. Все спалили меня. Сразу ненавидят три раза. What's your problem? А кто меня спалил? Yeah, but I'm gonna hold her until I've got my prize stashed away somewhere safe. Good idea. Don't want to get caught with your pants down. Good idea, это good idea. Ну ты-то пойдешь. Лежи. Кто Санова бич? Ты никого не видел? Ой, вот этот бежит еще пес. Сейчас мы его обойдем сзади. Эй, мышка! Мышка! Да сука, мышка! Началось вот это вот. В смысле нет? Чё, я там пистолетов понабрал? Целый один пистолет. Так, у тебя дробовик. Дробовик-то, наверное, подороже будет стоить, чем ППшка. Места еще на самом деле столько. Просто нужно его оптимизировать. Хотя нет, не так уж много. Вот черти! Поганые. Чего ко мне прилезли сюда вообще? Кто вас спросил? Интересно, если мы вот этого паренька снимем. Ой. Еще раз послушаем диалог про Санину. Это также интересно. Нельзя же сохраниться после диалога. Наконец-то. Разошлись все стороны. Ты чё смотришь? Вот так вот. Сейчас подождем, пока парниша
Тихо. Вот ты пошел, валенок. Надеюсь, тебя не потеряют. Ты там ушел поссать и не вернулся. Псина. Вот ты чё тут сюда пришел вообще? Вот чё? Кто тебя звал? Тебе тоже поссать захотелось или что? Или ты посмотреть решил? Пидерас проклятый. Ну как так-то? Здравствуйте. Не обращайте на меня внимания. Угу. Патроны, конечно, трачу. Может, вместо пистолета надо лучше взять дробовик. Ребят, пока оттащу сюда за уголок, чтобы их не видели. Не знаю, могут ли их увидеть, но лучше не рисковать. Да, вероятно, могут. Они здесь часто вообще-то палят тела. Причем это иногда происходит, когда ты уже далеко-далеко ушел. Как в Splinter Cell тоже так бывает. Фига я набил инвентарь полный. Так, вон пацаны. Блин, вот их глазастые, ну, черти. На самом деле, я вот так вот предполагаю, что здесь достаточно тускло, там, где нет освещения. Но они все равно, падла, палят. Даже не знаю, куда здесь двигать так, чтобы тебя не увидели. Ну ладно, короче, парите меня. Я просто пройду под стелсом. Конечно, он расходуется вообще в момент. А зачем сюда пришел? Тут можно довольно долго, насколько помню, бродить по этой локации, всякие вещи там искать, лутать. Но, не знаю, стоит ли вообще париться. Здесь, по-моему, где-то спуск в подвал есть, если я ничего не путаю. Твою мать! Не успел. Сейвлоуд, сейвлоуд. Можно, конечно, вообще так-то при прохождении просто поубивать всех. Подумаешь, какие-то бандиты. Но мы пацифиста изображаем. Я вот думаю, стоит ли играть в пацифиста в следующей игре. Или наоборот, попробовать лучше. Обратный, так сказать, режим прохождения. Идем со мной. Хрен его знает куда. Но мы тебя хотя бы за уголок положим. Вы здесь, говорит нам игра. Что у нас там наверху? В целом ничего хорошего. Место для снайпера. А здесь? Ясно. Чуть не вошел в парня. Ты что сюда? Тоже ссать пришел? Все углы зассали. Шпана. Я помню, тут, по-моему, надо будет потом забраться на антенну и сломать ее, что ли, или что-то там с ней сделать для другого задания. Блин, а как мне их теперь рассоединить, этих ребят? Наверное, никак.
Тебе показалось, парень просто уснул. Он утомился. В смысле? Ох, хоть и промахи. Не в тему вообще. Да, наверное, надо сначала вырубить дальнего. Он какой-то конченый. Чё ты слышал? Ты... Ну чё это? Я не понял. А, ясно. Не сразу вырубился. Говнюк. And assure him that these attacks are in no way linked to the Humanity Front. My people have worked tirelessly to find a peaceful solution to this dispute. Врёшь ты, Таггерт, знаю я тебя. Я, наверное, не туда иду сейчас. Ой, здесь что-то пикает. Это нехорошо. Ой. Что-то у меня мышка в последнее время глючит. Плохо. Угу. Тут у нас мины. Ахтунг минен. Я, кстати, не знаю, как пройти тут. Не приближаться просто. Отлично, не приблизился. Совсем не спалился. Ну, меня-то они не задевают так-то. Так, я хотя бы посмотрю, что там. Потом загружусь. Тайник-то здесь нет. Да нет здесь ни хера. Здесь выход к антенне как раз-таки. Это для другого задания. Блин, я зря сейчас сюда попёрся, по-моему. Чтоб сюда, по-моему, Малик могла приземлиться или что-то такое. Не помню, с чем связан этот квест, но... Такой вот. Access granted. А, ну ее можно сразу выключить. What did you just do? I shut down some sort of signal antenna in derelict row. I figured it might be transmitting something dangerous. Hmm. Well, isn't that interesting? Care to elaborate? Ладно. Раз это полезно, значит, давайте вырубим. Но надо как-то поаккуратнее через все это счастье пройти, потому что через заминированное место идти тупо, по-моему, да? Мне казалось, что это можно вырубить. Все эти штуки. А, ок. Вырубил. Хм. Разве нельзя? Что-то там взломать, по-моему, можно было. Или я гоню? А мины реагируют на меня, если я в стелсе? Думаю, что да, но можно проверить. Мне вообще плевать, видимо, у них датчик движения. Хотя какой датчик движения? Но может как раз-таки инфракрасный и есть. Но я могу сделать... Так. Типа повзрывать все мины, дождаться, пока парни прибегут сюда и вырубить их. Это все. Послоны, конечно, встревожены. Но это ничего страшного. Они сейчас обратно успокоятся. И мы сможем их взять, наверное. С ним все нормально, он просто спит.
сплющился. А, все-таки транквилизаторная винтовка неплохая, считаю. Ребята, так, конечно, встревожены, но это не нарушает цель миссии. К счастью. Так. Легко и непринужденно, неактивно. Дженсен. What did you just do? I shut down some sort of signal antenna in derelict row. I figured it might be transmitting something dangerous. Hmm. Well, isn't that interesting? Care to elaborate? Interesting. Pritchard? Pritchard! Плевать ему. Вопрос в том, а где же... тайник-то? Хрен его знает. Пойдем дальше искать тогда. Батончики валяются. А, батончик. Батончик — это хорошо, а то я их пожрал. Нехило так. Пожиратель батончиков. Пацаны все еще встревожены, но уже успокаиваются. Хорошо. Не будут мне тогда мешать. Ого! Это не тот тайник? А, да, тайник, смотри-ка. Опознано. Гранаты я сказал, возьму. Гранаты вот как раз-таки мне больше всего нужны здесь. Больше, чем всякие вот эти вот пистолеты, пулеметы. Увеличение емкости магазина. Не знаю, пригодится или нет. Для чего ее вообще можно комбинировать? Можно только на автоматы ставить, да? Но, в принципе, наверное, можно ее продать. Да, наверное, можно. Все, теперь нам осталось выйти отсюда. Желательно каким-нибудь менее опасным путем, чем мы сюда забрались. По-моему, из канализации можно попасть вообще куда угодно в этом городе. Но не факт, кстати, что здесь никого нет. По-моему, даже тут враги. Или заминировано опять. Ой. Так. Вот это вот такой себе расклад, если честно. Вырубить этих ребят или пройти мимо? Вот в чем вопрос. Ой, я, кажется, съел обезболивающее. Показалось. Падла. Это забавно. Я тебя второй раз вырубаю, чувак, за сегодня. Надеюсь, тебе плохо от этого не будет. Так, антенна полностью готова к работе. Не думаешь, что... ну, понятно. Ой. Пацан какой-то. Где он только? Он, его макушка торчит. Я, наверное, не попаду. Тварь, еще пошел куда-то. Куда ты пошел? Василек. Я здесь пройти-то смогу вообще? Интересный вопрос. Парень. Что ты тут делаешь? О! Мимо. Мудак.
Кстати, вроде бы цель миссии не испохабилась. Чего по нему попасть не могу? Это так тупо. Я что-то не догоняю. Какого фига происходит? А что у вас тут есть, ребята? В этих ваших закоулках. Чего вы тут так яростно охраняете? Ой, газ. Да-да-да, я понял, Дженсен, газ. У меня не прокачанные искусственные легкие. Для таких вещей. Практиса на самом деле в игре надо просто миллион. Чтобы вот нормально прокачать все, что хочется. Обновление, плохой захват. Что? Какой плохой захват? Вы о чем? Странно. Take a look. Drink it all in. It ain't pretty. Ты наркоманка, что ли? Прекращай. Oh, man. That's all right. Это у нас уже бандосская территория. Интересно, как вообще спринт Дженсена связан с его аугментацией? Казалось бы, это просто бег. Ты меня еще в Half-Life 2 смущало, что бег зависит от энергии костюма. Вот тоже довольно странно. Ну хорошо. Опять же, тут было море возможностей пройти, никого не тронув и не спалившись ни разу. Я так заморачивался при первом прохождении, но со временем это надоедает. Канализационный воин! Ой. Я вылез на бандитскую территорию. Мне это не нравится. Вообще причем. Че за нахер? Ты че сюда пришел? Мне надо выйти. Куда? Сюда, наверное. А, вон, туда. Я же сюда и пришел этим путем, да? Да вы. Бесите вы меня. Придется жрать. Батончики. Аккуратненько, аккуратненько. Открой дверь, пожалуйста. А эти... Chosen a weapon and victim for the last stage of your initiation? Yeah. I'm gonna buck one of the hobos under the overpass with a longsword. Sniper action. Very. Вот ты мудак. Чем тебе бабжи-то? Не угодили. Сюда идет. А на второго мне уже не хватает энергии. Парень вообще не подозревает. Не хочу тратить патроны. У них не так много. Осталось уже всего 4. Тоже не очень понятно, как энергия связана с ударами в лицо. Очень такие откровенные условности. Так. А я сломать не могу, да? Это вот. Ну, блин. Все зря. Так, а как я выберусь тогда сюда? Может быть, что-то взять, перетащить сюда?
Тут ничего нет. Какую-нибудь коробку. Коробки не двигаются. Твою бать. Кажись, я встрял. Что делать? Вот так вот, все. Оружие такое уберем. Мы ничего не видели. Надо бы сгонять в магазин и продать лишнее, но это делать буду уже между сериями. А на сегодня все. С вами был Ведьмак. Спасибо, что смотрели. Подписывайтесь, комментируйте, оценивайте. Приходите смотреть еще. Всем пока.